От зараз е період затемнення. Постійно говоримо про це в ефірах. Як це програється взагалі на Україні? Що ми можемо від симально струмити? Я чула думку, що ніби е всередині вересня зіштовхується майбутнє з минулим і е вирішується там, ніби ледь не доля е на найближчі півроку. Яка твоя думка з цього приводу? Я на кота смотрю. Та це моріган, це сфінкс. Касательно энергии, я не знаю. Э, смотри, да по энергии без карт скажу. Если вот три года войны у меня абсолютно было спокойно, абсолютно я не ловила никаких паничек и так далее. Сейчас у меня какая-то какая странная энергия, вообще хаотичная, абсолютно, депрессивная, и так далее. Это началось, наверное, с. С июля. С июня, с июля. С июля даже. Это июль, август, сентябрь. Три месяца, поняла? Вот. Не знаю, как будет дальше. Я думаю, что это все связано с тем, что начали они больше сдавить обстрелами, наверное. И, возможно, я же еще чувствую, где-то улавливаю какие-то события, которые вне наших ушей, вне наших глаз. То есть, возможно, что еще происходит, понял, мы об этом не знаем, да, но я могу это чувствовать. Какие люди могут... Отягощающая такая обстановка просто, поняла, идет. И туда, и не сюда. Плюс, конечно же, мы еще посмотрели, как реагируют наши партнеры на обстрел в Польше и так далее. То есть они нифига не умеют, не сбивают шахеды элементарно, ничего. И, в принципе, никто не реагирует, видишь, даже на обстрелы. Поэтому не знаю. Ну, понятно, что такая отягощающая обстановка, потому что кроме Украины, я так понял, никто не поможет нам. Только мы сами себе. И все. Ну, якраз наступне питання, воно і було пов'язане в мене е, з, тим, е, з тією ситуацією, яка була минулого тижня. Я нагадаю, що в ніч на 10 вересня Росія запустила шахеди по території Польщі. Тож питання до тебе наступне: чи, чи піде Путін далі на Європу? Так, да, там Польща в першому списку буде. Навіть не Латвія, не Литва. Літва. Он хочет, видишь, типа это показательно было. Если бы не отреагировали бы, это одно было бы. Они не отреагировали никак. Он дальше будет сейчас пытаться хотеть по ним. Сейчас больше будет шахедов туда лететь. Потом рано или поздно ракета полетит туда. И они снова не отреагируют никак. Вот, поэтому, да. Планирует ли Путин пойти на Европу? Десяточку, конечно, да. Ну, конечно, да, нет, да, да. Угу. Слухай, пока чого... прям действия не вижу, прям действия действия, но восьмерки падают, это больше мысли. В Голове у него есть, он хочет. Яка ціль РФ атакувати країни НАТО? Просто тому, що він біситься і хоче ще більше, більше, більше захопити територій? Передареальний момент, да. То есть нужно по історії посмотреть. Он же там сказал, вышел в этом, типа в... видосе какой-то был в интернете, типа, что это все стали нам подарено полякам и так далее. Нужно посмотреть просто по, по карте в те года, какие территории вообще, что там было, что происходило. Поняла? И тогда он ориентируется тупо на старые карты, он ориентируется на старые какие-то вот эти вот союзы. Он ориентируется тупо на, на, СССР, поэтому нужно вот там вот копаться, смотреть. Вот четко по сценарию ничего Но не еще... меняется абсолютно, видишь там. Ну то есть все вот как вот было, так вот оно и идет. Угу, угу, угу. Як далі він може зайти? Куди іменно? Вглиб до Європи і далі? Я сумніваюся, що він пійде зараз. Да Це просто думки поки що. Треба позже дивитися. Я думаю, що буде, поки просто ще буде Інтерв'ю на Да. Інтерв'ю нещодавно я передивлялася а, італійського журналіста Соловйовим, а, де ставиться питання стосовно того, що а, да, захопили Донбасу цього мало, і нібито росіяни планують піти а, дійти до Придністров'я. Що ти скажеш з цього приводу? Да, є така вероятність. Ну, тут спіковою вони да, планують да, так, а да. Ну, окей, от це вторгнення е, до європейського повітряного простору. Чи не стане воно як передвісником закінчення війни в Україні? Чи взагалі знаєш таким навіть е, я б навіть сказала, чи не покладе воно край взагалі російсько-українській війні? Ну, у меня есть на канале видео, я специально сделала. Было когда-то видео «Предвестники окончания войны» называлось, это первое. Там все уже предсказания сбылось, даже вплоть до того, что Папа Римский умрет, четко все. Плюс, сейчас и новое сделала, вторую часть специально пересмотреть. И там один из предвестников окончания войны как раз таки было, что Путин захочет какую-то еще страну. То есть там прям карты показывают, что вот он, я думаю, это Польша. По сути, оно есть в предвестниках паузы в войне, давай так скажем, не окончание, не верю в окончание, паузы в войне, но есть. Есть, есть, там такое есть, касательно другой страны какой-то. По сути, можем как бы с нескольких да, сторон посмотреть на это. С одной стороны, как бы, ну... Хотя, учитывая, как поляки относятся к нам, честно, я не испытывала какого-то такого прям жалости или чего-то к ним. Ну, мне хотелось, чтобы больше шахеды по ним честно. Я не знаю. Может, только это у меня так, конечно, а может, как бы и не только у меня. Я думаю, что у людей тоже самое было желание. вот. Но понятно, что есть хорошие люди в Польше, да, и, и хорошие, и плохие, и наши там живут, понятно. Просто учитывая их отношение к нам, еще раз говорю, хотелось бы, чтобы они прочувствовали на себе, поняла, как они нам прикрывали границы, что вообще происходит на границе сейчас. Я там еле прошла, когда в Швейцарию ехала. Это ужас. И вместе как бы хотелось, поняла очень. То есть, с одной стороны, как бы, ну, плохо, что там они шахедами их тоже обстреливать будут еще больше. Посмотришь, ракеты будут лететь скоро. А с другой стороны, это как бы есть в предвестниках окончания войны. То есть, как бы, значит, движение какое-то идет все равно. Это одно из событий. Понял? То есть, как бы, двояко. Ну, вот так. А еще какие могут быть предвестники? Я уже просто не помню. Там это было. Потом какое-то убийство какого-то. Там, там восьмерка падает. Мужик, восьмерка, я уже говорила, что это карта разговора. Вот я по восьмерке иду, да, я там, типа, у меня какая профессия? Говорить сейчас, правильно? Я как блогер тоже, да, типа, числюсь. Это блогерская карта. Восьмерка может быть, опять-таки, связана с... Пиковый король там выпал. Пиковый король – это статусный мужчина, политик, там, блогер, либо богатый какой-то мужчина. Убийство какого-то мужика, или это блогер, или это политик, потому что, смотри, у нас разведка тоже по восьмерке идет. Это информация. Восьмерка это еще карта информации, то есть будет смерть кого-то, кота кого мужика. Либо это блогер, либо политик, либо вот связано с разведкой. Сейчас все это в совокупности. Политики тоже блогерами считаются, потому что они активны сейчас все, да, там на страничках у себя и так далее. То есть карты их тоже могут воспринимать как людей, которые ведут активную какую-то жизнь в плане медиа. Это нормально. То ли это уже произошло с Порубием, может, это он, поняла, падает, может, это еще будет, потому что я спросила, какие события. С одной стороны, если это Поруби, значит, это уже вот произошло. То есть, соответственно, одно из событий, которое приблизило все равно нас к окончанию войны, понял? То же самое, что было, по-моему, это было предвестники прошлое видео окончания войны, там убийство какой-то женщины было, это Фарион было. То есть там тоже, поняла, ну вот, вот это как-то так, вот, вот такие вот все события, которые в совокупности дают все равно потом ну, эту паузу в войне. То есть оно ну, к этому движется, поняла все. Я сегодня первый раз за все время, я, ты же знаешь, я же никогда не смотрю окончание войны, потому что я пока не увижу предсказания, вот четко воочию, во сне или где-то, я не успокою. Сейчас, типа, и так тяжело с теми обстрелами совсем, я уже не могу, у меня уже нервный срыв. Вот. Сегодня первый раз мы спросили, я говорю, ладно, скажите какую-то хорошую новость, давайте так, говорю, окончание войны, какой год? Сейчас 25-й. Покажите мне, какой будет. Вот 20 какой? Покажите число. Показывают семерку, понял? 27-й типа. Я говорю, ага, давайте проверим по-другому, говорю, значит. Давайте сделаем так, говорю. Мне сейчас 29 лет. Соответственно, в 27 году мне будет 32. Правильно? Правильно. Давайте, говорю, покажите, пожалуйста, сколько мне будет лет, когда будет окончание войны. Карты показывают. Два. То есть карты уже, понял, где-то улавливаю. 32, 20, вот оно совпало. Понял? Я говорю, хорошо, а когда будет какая-то пауза, типа, ну вот, вот как вот на Пасху там два дня, да, пауза перемирия, окей, приезжает Кэллах, вот, пауза, все тишина сразу. Когда будет что-то такое глобальное, вот типа тихо, вот прям что-то вот. Потому что понятно, что окончание войны там карты могут воспринимать, типа как, документы подписать, бюрократия, вся эта херь, там, пока оно готовится, будет все это понятно, да, это будет, дол... ой, карту, это долго будет все, понятно. А тут, получается, показывают, что будет какое-то перемирие, какое-то затишье в 26 году. Что -то, будет. То есть это очень хорошие, как бы, новости, я очень рада, надеюсь, так оно все и будет. Но, ну, да, вот это первый раз такое посмотрели, я, как бы, пока не особо к этому привязываюсь, потому что я хочу видение видеть, но посмотрим. Как-то вот так вот, да. Давайте доживемо до 2027 року. Я знаю, що буде. Запам'ятайте, 2027 рік. А, пані Пугачова, Мені в мене писали, і досмотрела інтерв'ю. Щось вона знає, чи чим стане цей рік особливим? Особливо після того, що ти тільки що сказав. Да? Тобто, невже от, дійсно цей рік може стати таким особливим? Ну знову ж таки, не тільки закінченням війни, можливо, там щось інше відбудеться? Що це може бути? Ну, может, типа она имела в виду про какую-то власть внутри России, внутри страны, там, поняла что-то? Девятка Пиковая. Откуда она знает это? Вот икиспытат, хоть и вот Вечела. Вот может она просто чувствует, что такое, но я не знаю, уже может даже так сейчас. Ладно. Пикового лет. Ну, я не знаю, типа, нету того, что она четко уверенно и знает. Мне кажется, где-то ее какие-то, может, там. Ну, она умная женщина, мудрая. Может, у нее реально какие то там тоже есть, знаешь, сны или что-то еще. Я думаю, что в ней это присутствует. Мне почему-то так кажется. Ну, помимо того, что там мог, мог кто-то сказать, но опять-таки, я его я вот спрашиваю: карты, откуда она знает. Я же как бы подразумеваю по тем, что. Может, сказал, кто -то, знаешь ей что-то. Какая-то разведка или что-то еще. А тут падает лет, типа, нет. У нее свое какое-то, видимо, чуйка или что-то типа того. Ну, не знаю. Чи правда, что в роду пани Аллы были ведьмы? Я думаю, что да, у нее есть энергия какая-то такая. Она такая, Сила, ну, такая женщина, интересная женщина, да. Типа, она мне импонирует, я ее уважаю в личность, Думаю, что есть. Пятерка Пиковая сейчас. Десятка крестовый. Я думаю, что да. Угу. Ты раньше казала про э, замахи и сказала про разведку. На Буданова не готовится замаху. Я думаю, что Буданова это знает первееве, чем я, наверное. Ну, знаешь, тем не меньше. Ну, такого валет пока нет. Видишь? Ну, я смотри, как типа. Я думаю, що на нього завжди всегда, всегда на крючочке, а також і Зеленський, і так далі, але прямо щоб в ближайше время Ні, нет. ні, нет, нет, нет. Видихаємо. Як ти думаєш, а, ну і як нам скажуть карти, власне, чи стане Україна другою Кореєю? Пан Зеленський нещодавно сказав про те, що власне, ймовірно, є такий сценарій. Яка твоя думка з цього приводу? Почему? Чукорея. Пивденно а, и. Типа разделение вот этого, да? Да. да, да. Ну. Чиковая дама падает. Ну карта зла, кстати. Ну может быть, да. Ну если он это так воспринимает, возможно, просто по-разному воспринимать можно, поняла? То есть карты не покажут этого. Это его личностное восприятие. Допустим, я об этом никогда не думала, понял? То есть я не воспринимаю так, что будет как, как вторая Корея. Но по сути, если так логически подумать, да, действительно, там оккупированная территория, да, действительно, они как под конвоем живут все. Ну да, возможно, да. да. То есть Украина, украинская влада готова пойти на территориальные поступки и, э, и отдать землю? Я не думаю, что он про это говорил. Мне кажется, что он просто говорил, что из-за того, что там оккупационная влада живет, там люди вот под надзором, под таким, понял, как в Корее, и шах вправо, шах влево, расстрел. То есть он про это говорил. Не про то, что мы отдадим территорию, а просто о том, что сейчас там так люди живут. Поняла? Типа как под конвоем. Ну да, возможно. Сумніваю, що Зеленський готовий поступити територіям, якщо б він був готов, то вже давно б дали все бра. Понимаєш? Ніхто б нічого не ждало. Існує думка, що новий ковід е, штучно створений і його запустили росіяни. Чи дійсно це так? Е, Киповая дама. Я думаю, що, возможно, штучно, як і перший штучно, в принципі, теж треба создан. Ну, и я сомневаюсь, что россияне, если честно. Угу. Сомневаюсь. Мне кажется, это опять-таки Азия. Або мутация, балуется. да? Да, да балуются. Угу. Кто-то с них. Окей. Uh, звичайно, не можно не испытать тебя про обмены. Блин, какая-то пауза в обменах. Чуть-чуть так шло, а потом какая-то пауза резко произошла вот сейчас. Но нам карты сегодня показывали, что конец, конец сентября должны быть. То есть продолжится все равно по десятке. То есть не... сейчас задержка какая-то просто есть. Я думаю, с той стороны. Ну, продліться, так. Да. Кінце сентября дожди покаємо з нетерпінням на да, наших. Да. І звичайно, не можу не зачепити сьогодні питання стосовно лінії фронту, лінії розмежування. Е, наскільки там все буде спокійно, неспокійно? Розпочнемо з Херсонщини. Покупаться По или почему-то интересуют. Ні, По взагалі. Раз... А, наразі, знову ж таки, дуже неспокійно. Чимало новин. ще росіяни... половиной россиян. Ну, карти показують шестерку і десятка. Я думаю, з октября почнеться. Десятка это тут про сроки. Это октябрь месяц, там какое-то наступление будет Херсонщина. Россияне. Дальше, яка ще область. Херсонщина, Запорізька. Запорізька, там прям дуже багато. новин, насправді, з того напрямку. Не дуже втішних. Ну, от пікова, да, і падає, карта зла основа. Тобто, есть, семерка це про то, что там постоянно все это йде, как бы ничего не меняется пока. Тобто, там постійне наступлення, нічого не останавливалось нігде. И дальше продлится тоже оно. Семерка пиковая, пока карта гроба падает. Ну, пока ничего не меняется. То есть для нас не очень хорошо. И плюс там станция, не будем забывать. Только спитать да. хотела, как там будет на Запорожье атомы? В каком месяце? Давай разглянем на зараз, на вересень. Ну, ты кажешь, что с жовтня начнется розпочнеться... Наступ. Ну, пиковая опять-таки, да, пад. Я Думаю, что жопня, да. Десятка просто выпала. Я думаю, что там стоит, вот опять семерка пиковая. Стоит там, смотри, уже с октября. Это уже трошечки позднейше. Донецк. Да. Донецк, угу. Луганск, наступление. Россиян. Ну... Карты воспринимают, конечно, у россиян там хорошее положение. Два туза пада, десятка бубновая, ой, Они в десяточку, видишь? Там, видишь там. Mm -hmm. Донецкая только что была, да, Луганская. А у нас направление, как там дела? Поковая девятка. Плохо. У них там тузы oh. падают. Видишь, перевага, типа, у кого. А Харьковщина. Я думаю, что я голосно думаю просто. Чего, да? <свистит> а у нас... Ну, десяточка у нас падает, туз пиковый вверх и пикового валет. лет. То есть это перемены могут быть у нас в лучшую сторону. Кстати, там, харьковское направление. <свистит> Посмотрим. А Сумщина, как у нас делать? Нет, давайте так. Нет, как у нас Но... дела на в Сомщині. А якщо ми зараз ще окремо глянемо на напрямок, бо там же ж вихідними з також було б. росіяни лезуть. Ну, там тут, спокойно, верх, це різкі переміни. Тобто, есть, что-то произойдет що ми поміняємо немножко с ними позиції, нам полегче стане. То есть пока нет смысла смотреть. Я на всю Харьковщину смотрю, в общем. Я думаю, что оно и показывает пиковой карты, там, где самое сложное, понял? То есть резко какая-то перемена. Посмотрим. А Сумщина. У нас как дела? Ну, восьмерка пиковая, вид падает. Шумная. Но движение у них там идет тоже какое-то. Ну у них тоже проблемы там есть, пиковая десятка падает, и король пиковый, то есть мужское направление для них сейчас такое одно из самых сложных, я бы сказала. Но мы не учитываем Донбасс. Так-так. Очень -так. Пиковая. Пиковая, пиковая карта и у них и у нас падает. То есть там как-то пором, поняла она? потянуть не, не готовят нас, сбоку Беларуси на Киевчину? Я не думаю пока нет. Нет, пока нет. Е, під кінець спитаю тебе Трамп завербований агент Кремля Ні. які в нього насправді стосунки з Лукашенко якого валет це все фігня Трампа стосунки з Лукашенко король пиковый ну король пиковый восьмерка это э, девятка пиковый випала все одно. то есть есть какие-то конфликтные моменты король пиковый это э, я давай так скажу. Не дружба. То есть это что такое вот робоче дипломатичне. он типа дистанцию просто держит поняла, и пытается вот восьмерка разговоры и так далее. Ну, это не дружеские отношения. с Путіним ближе у ближньом болі отношения. Ну с Путиным вони ж там ніби друзі, так помогу. Я сумніваюся в этом. Не. Трамп зможе допомогти Україні довести власне до перемоги. Ну, перемога это громко сказано, шостерка пиковая. Падает. Не воспринимаю перемогу, это все. Семерка пиковая. А итог? Пикового лет. А кто поможет в Украине закончить войну? Боб новый туз. Сейчас. Мы крестовой карты падаем, если мы сами себе. Вот, наш, наши, видишь, типа, желания. девятка, крестовый король, мы сами себе, Спасибо. Ну, бубновая карта, тут есть Бубнова выпала. Это типа как действительно какой-то Союз может быть, типа НАТО или кто-то еще, понял? То есть карты могут воспринимать, это как НАТО или ЕС, но второй раз, когда я спросила, говорила специально, нас карта мы себе и выпали yeah. сами, поняли, мы сами себе. Поможем. Ну, а Союзы зараз на НАТО и ЕС не распадутся? Угу. А знову ж таки, чую, що таємний союз вже створено Україною з певними країнами. Правда, не правда? Не думаю, що там щось створено. Я думаю, що просто Україна зараз з ними ну, нарабатує відношення, типу з Англією, наприклад. Ні, поки нічого не створено, ви ж в отут спадать і пікова пустота, поки не. Ну, може, в майбутньому все ж таки. І тим Потом... не менш, Хто і що може вплинути на те, щоб ця війна нарешті закінчилася? Можливо, жінка якась. Ні. Не. Не знаю, от откітні неоднозначний відповідь взагалі. Я его знают. Странные ответы какие-то по картам. То есть карты нам показывают то, что, знаешь, типа как нет ответа такого, что поможет кто-то. Такое, такое ощущение, что просто как время придет и все, понял? Mm -hmm. Просто время определенное после конфликтов. То есть вот не показывает помощник кого-то. Кажется, что цей 25-й был, ну, мав бути таким особливым. Що особливого, на твою думку, відбулося, що могло від, відбутися, а чого не відбулося? Мені кожен год говорять, що кожен год особливий, в итоге нічого не відбувається. Я в це не вірю. Особливий год буде тоді, коли війна закінчиться, особливо для мене. Особливий год буде тоді, коли почалась війна, і особливий год буде тоді, коли вона закінчиться. І, по суті, я думаю, що что... в якому році? Ну, в 22-му почалась? Ще з 25-го, так? Да? Ну, давай по-хорошому в 14-му. Нет, нет, я 2, oh. 24 в 22 Может, меня в 22-24 лютого? Они сами себе там выбрали свое будущее, там, где война началась. <глаз> Сколько лет будет война в Украине длиться? четыре года. Видишь, карты показывают. Сколько это получается? В 26-м году. Рисполнение... Напосить... Слухай, может, 26-му там все ж таки и делят до Это я как раз про ну, что-то и сказала. Да, эфир. то, что мы изначально смотрели, какая-то будет пауза, а потом типа как, ну, я просто даю, типа, знаешь, такой вот промежуток еще, потому что там пока эти все бюрократы подпишут документы все такие, ты понял, там еще могут растянуться, но... Говорю, до конца, когда бумажки подпишут и все остальное, пятерка падает, видишь? Посмотрим. Дай боги, что так оно и было. А что с Крымом будет? С Крымом? Не знаю, пока что не смотрела этого. Ну, пока не вижу, что Крым будет Украина. Вот девятка пиковая вниз идет. Россия. Нет. Ну, Но... Россия видишь, тут складывает. Пока что Россия это не знаю, что будет дальше. Я, кстати, про Крым постоянно забываю. Вот я даже про Донбасс вспоминаю, поняла, когда начинаю думать про окончание войны, а про Крым забываю, будто вот его нет. Но не знаю, почему такая реакция, хотя крымчанка наполовину. Это Понятно. очень странно, может, потому что там какое-то решение уже принято у них. Крыму, ему не знаю. Или может быть такое, что туз падает, понял, что вообще отделится все, ну, татарами посмотрим. Ну, по Украине девятка пиковая падает, я не знаю. Может, это автономная республика так и останется, поняла, отдельно. По сути же, ну и так было, поняла, отдельно. Но это автономная республика была. То есть карты уже и так бы воспринимали бы Крым, даже тогда, до войны, как туз. То есть оно отдельно, поняла, от Украины, от России. Оно посередине просто находится, и все, типа. Угу, угу. Вполне. То есть, видишь, карты, как показывают, что Крым и не был украинским. Но я не думаю, что он был и российским. То есть это как отдельная какая-то территория. Понял? Вот узом тузом падает. Вот просто не знаю. А про татары вообще забыли все. Понимаешь, вообще их территория. Поэтому я не знаю даже. Это как-то так странно карты на Крым показывают постоянно. Да. Почувати тебе. Добренько, Марійко, будемо завершувати наш ефір. Дуже вдячна, що ти сьогодні доєдналася до нас, рада тебе бачити. Приходь ще ради Друзі, вас хочу традиційно закликати підписатися на наш канал і обов'язково не забувайте підписувати. На усі канали та сторінки головної «Відьми країни Марії Тихої. Посилання ви зможете знайти в описі під нашим сьогоднішнім випуском. Закликаю вас ставити усі питання, які вас хвилюють, щоб відповіді змогли почути в наступних випусках. І обов'язково пишіть, пишіть, пишіть коментарі. Ну і не забувайте клікати на дзвіночок, щоб не випускати жодних з наших випусків і жодних з наших інтерв'ю. Маша, дякую тобі, папа, і до нових зустрічей. О, і тобі.